Приветствую всех на канале Ремтехднепр. Сегодня ко мне на ремонт попала болгарка Makita, модель М0921. Это серия красная Makita, на шильдике вон написано, сделано в Китае. Ну как бы, сейчас это не показатель, в Китае, не в Китае. Но тем не менее, красная Makita. Кто что знает, отзывы, у кого есть реальные о работе красной Makita, ну, можете написать в комментариях. Итак, пришла она в ремонт с жалобой и посторонний шум в редукторе. Ну, давайте включим, послушаем. Да. Ну, очень похоже, что в редукторе что-то произошло. Вот так вот. А зубиков-то тут на зубчатой паре не хватает. Вот тут вот не хватает. Приличное количество зубиков. Вот тут вот не хватает. Тут целые, а тут он зализанные. Да. Вот вам и посторонний шум. И подшипничек такой подгулявший. Ну что ж, будем делать дефектовку. Разбирать всю, смотреть, заказывать детали. Так, открываю щетки. Ну, щетки тут 204, такие же, как и на 90-20 стоят. Как бы щетки еще в очень хорошем состоянии. Да, ходить им еще и ходить. Ну, рассоединяю два корпуса. Вот так вот. Сразу подглянем на статор. Ну, статор видно хорошо, да, бронированный, пролитый этой резиной. В принципе, по нему вопросов нет. Откладываем в сторону. Так, что мы имеем тут по ротору? Ну, тоже вот пролит, как бы бандаж защитный, да, когда вращается, создается такое вот поле, можно сказать, из силикона, которое должно отбивать мусор. Ну, тут ниточкой пролаченной стянуты. Ну, как бы хорошо, что стянуты, ну, такое. Как в китайской болгарке. Никак не брендовой. Ниточкой. Так, подшипник. 629. Ну, такой же. Шумит. Надо поменять. Не помажешь его, он с металлической втулкой. Ее то можно достать, ну, деформирую, пока достану. Ну, подшипник, который в голове, сейчас посмотрим. Тоже вот интересно, гаечка подкручивается ключом на 11. Что это за такой стандарт? Сорвал гайку. Теперь можно откручивать. Узенькая такая. Как будто на 125-й болгарке шестерню прикрутили. Что ж тут 3 витка. Маловато, как по мне. И шестерня с гладкой посадкой. Очень интересно. Ну, с гладкой посадкой шестерня, да, там и диаметр гайки тоненькая, она на 3 витка. Очень тяжело будет ее, так вот скажем, зафиксировать и усилия дать, чтобы она там, ну, не раскрутилась или резьбу не сорвала, от проворота защитить. Ну, вроде как хватает, да, видим, зубья слезала. А шестерня не провернулась. Ну вот, ради интереса резьбу померил. Диаметр резьбы 7. Что это за такая резьба? На 7. Да, удивляет Makita красными вариантами своими. Так, ну достанем подшипник, оценим его состояние.
Так, ну в корпусе стоит подшипник 6201 фирмы НТН. Ну, в принципе, не самый плохой подшипник. Состояние хорошее, его помазать и будет он дальше ходить. Так, с этим разобрались. Теперь что нам надо сделать? Спрессовать вот эту вот шестерню. Ну и как бы посмотреть, что с тем подшипником. Слышите, какие звуки издает? Нельзя такое оставлять. Так, снимем подшипник, который на валу опорный. Вот здесь вот такое стопорное колечко. Его надо снять, и потом можно спрессовывать шестерню. Ну вот, спрессовал я шестерню. Как бы нормально поддалась, без проблем особо. Так, открутим фланец. Или открутим прижимную пластину, которая держит подшипник в корпусе. Так, подшипник у нас стоит 6202. Ну и есть такой небольшой люфт. Ну больше, что он гремит, когда вращается. Что-то там похрустывает. Ну видим, что похрустывает, да? Смазка черная. Это он грязь смоктал вот через этот вот пыльничек. Потому и так быстро из строя вышел. Тут, кстати, нету ни пыльничка, ничего. Хотя место как бы есть, да, проточечка, чтобы сюда кусочек войлока поставить. Ну, значит, не надо. Ну что ж, под замену у нас получается два подшипника. Один в корпусе редуктора, один нижний на якоре и зубчатая пара. Щетки еще живые, ну смазка, понятно, да, все это дело вот вымыть, вычистить, потому что там остатки материала зубчатой пары. Заказываем запчасти. Так, получил я запчасти. Прочистил от смазки редуктор. Можно приступать к сборке. Вот так вот приходит зубчатая пара. Каждая шестерня отдельно запакована. Вот так вот. Ну а подшипники буду ставить марки PFI. Ну что ж, соберу сразу верхний фланец. 202 подшипник тут. Прижимная пластина. Запрессовываю вал в подшипник. Для этого беру подходящую головку. Забиваю. Ну и напрессую сейчас шестерню. Тогда продолжим. Так, запрессовал шестерню. Стопорное колечко поставил. Подшипник опорный вала поставил. Все, этот узел у нас готов. Можно откладывать в сторону. Следующее. Ротор. Нижний подшипник ротора. Тоже мы меняем. Ну, его прессую сразу на месте. Не проблема по внутренней обойме. Так, теперь второй подшипник ротора я планировал помазать. Ну, как всегда, подковыриваю уплотнение. А с этой стороны обойма попалась как раз. Тут пластиковая обойма. Ковырнем с другой стороны. И вот так вот чуть-чуть смазочки сюда добавим. Подшипник хороший, качественный, ну со временем смазка вымывается. Поэтому если смазки добавить, он еще будет служить. Ну вот. Сажу подшипник в корпус. И зажимаю стопорным кольцом. Вот так защелкнулось. Ну, теперь ставлю якорь, прицеливаюсь шестерней малой. Вот так вот. Наживляю гаечку. Хитрая гаечка. Говорил уже об этом. Резьба 7.
Грани на 11. И затягиваю. Все, теперь сажу ротор в корпус. Проверяю, вращается. Закладываю смазку в редуктор. И закрываю. Проверяю, все вращается. Ну что ж, поставим теперь. Включим в розетку. Никаких посторонних шумов. Все работает нормально. Как новое, но только после ремонта. Ну что ж, вот такой сегодня ремонт получился. Красная Makita, ну, не часто, скажем так, в ремонт попадает. Ну, может быть, потому что не так много ее продают или покупают. Но тем не менее, по этой болгарке хотел бы сказать, что у ней зубчатая пара чаще всего выходит из строя и кнопка. Ну, остальные узлы работают, скажем так, редко приходят в ремонт, что там якорь сгорел, либо же подшипники вывалились. А вот пара и кнопка почему-то слабые. Ну, это по моим наблюдениям. Ну что ж, на этом все. Спасибо всем за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. До новых встреч.